вот эти 100 кг, нас было 4 человека. Потом мы шли на базар, покупали там одну пачку сигарет, 4 жвачки и 4 эти конфетки. И потом мы шли обратно ко мне во двор, а у нас была халба, мы там... Скажи, как было на самом деле. Вы просто брали не... А курили? Нет, так и было. Ну нет, вы курили, они... Да. Курили. Мы просто брали пачку, и там, не знаю, сколько в пачке сигарет, ну, сигарет, наверное, 30, не знаю. И просто их делили между собой. Сигарет 30? Я не знаю, сколько Сейчас, подожди. Нет, что не уходите, я! Мам! Там 20. Сколько пачек делали? Сколько пачек? Сколько сигарет было? Знаешь вообще, как маме сказал? Мам, сколько в пачке сигарет? Ну смотри, каждому доставали по сигарет 5-6 там сигарет каждому. Вас четверо было, да, каждому по 5. Ну похуй. И просто мы сидим. Раз, два, три, 4, 5. Нет сигарет. Одним залпом так... Да, нет. Взрослый человек столько не выдерживает. Первый такой... О, заебись. Второй такой... О, заебись. Третий такой хуяришь, короче, и все, ебать. Ты потом кайфуешь, тебе охуенно. Надо было раньше включить бандикам, когда ты только начал рассказывать. Ебать, ты охуел? Что это такое-то? Это все вранье, нахуй, я не говорил, я никогда не брал людям вообще ни разу. Это я просто придумал, да? Это ты просто историю придумал. Да, только что было. Видите, она короткий волос, ум длинный. Цитатки от Миши. Это от моего историка цитатки. Ага. Он что, тоже лысый? Нет, он, короче, мы сидим, он меня, то что я слишком дохуя убираю, а он меня не может пересадить, то что у нас парки банана, там каждый человек сидит, за каждой партой сидит 2 человека. И он меня не может пересадить, и мы сидим, просто убираем прям жестко. Ну да, короче, и получается он доебывается до меня, типа, шабаны ставит, как какую-то хуйню говорит, и вот, мы делали, не помню, что-то мы, короче, делали, и он такой... Нет, девочка по виду, а вот Киевас, ум длинный, ну он сказал, типа, короткий волос, ум длинный. А сам бы, знаешь, такой бы ходил бы с кудрями, как у женщины, волосы до жопы. Миша, давай свою биографию. Просто сейчас пока съемка идет. Дубль 1. Дубль 1, кадр 1, да? Хуй вообще должен говорить. Ну ладно, допустим, в года 4 я послал своего дядю нахуй. Но это мы все знаем. Что? Ты нам это уже несколько раз рассказывал. Вот, а ты, ёб твою мать, это же история, блядь, нахуй. Я сыну покажу, он ебать охуел, что он делал. Так вот, дальше шо? Он скажет, что мой отец был Оксимирон. Нет, было ебать такая хуйня, что вот. Потом бля, какого хуя у меня было детство. Есть такие длинные, блядь, по метров 3-4, короче, картонные трубы. Именно картонные такие, туда рука примерно залазит. А, ну да. Смотри, ты, короче, ее ставишь, вот стена стоит, ты ставишь ее вот так под наклоном, чтобы она вот так торчала, короче, вот. Да, я понял. Должен. Торчала, короче, поджигаешь ее снизу, и такой, блядь, выеб охуенный получается. А, вы там типа выпили, вот так вот брали ее? Ее реально, ее просто одну поджигаешь. Она реально, такой дым, блядь, идет, реально, дымоуха от одной 4-метровой, блядь, трубы, реально очень жесткая дымоуха. А мне Это кажется... было смешно, то, что приезжали пожарники, за нами, блядь, а мы такие, идите нахуй. А что было?
А я думал, Помнишь, ты... Газов? Да, И да, я ещё говорю. вот это. Я думал, вы типа как нормальные дети попросили батю разрезать ее на несколько частей, одели на руки и стали Нет, мы драться еще как друг роботы. другу ставили, поджигали. Они, кстати, блядь, не знаю, ну, дохуя весили в то время для нас. Вот. Помнишь, где я Кристи пытался скинуть в Да, газовку? да. Вот эту газовку мы один раз поджигали, блядь, это было так страхово. Мы подошли ты что, случайно, газовку? просто кинули спичку вниз, там был матрас, он зажегся, а туда, горит. Мы такие, фу, съебались. Ну, примерно до моего дома стоим, смотрим, приезжают 3 пожарки, блядь. Ну, они Это всё на куча. троем ездят. И один, короче, пожарник идет с палкой искать людей, блядь. Мы, ебать, пересрались, нам по лет 10 было, блядь. Это было так страшно, то, что он нас поймает, отпиздит, блядь. Мы, Палкой? получается, убежали, где церковь, нахуй. Стоим там просто, типа, гуляем. И она просто какого-то чела, он идет, короче, курит, она упала, хуяк, мы такие, нихуя себе, блядь. Ну реально тогда, блядь, так страшно было, сука, это просто пиздец. Что мы еще сделали такого, то что прям... А, короче, мы сдавали металл. Ох, ну да, чтобы Вечером. покурить. Смотри, часов в 9 вечера. Мы идем сдавать металл. Там, короче, знак. Ну, есть такой знак, типа, такта, стоп. Мы, короче, думаем, блядь, металла мало, надо спиздить что-то еще. Хуя, короче, знак ломаем, блядь. Идем сдавать металл. Нас, короче, мы идем и видим мусоров. Блядь, это пиздец. Это тоже было жестко. Они, конечно, конечно, пытались со- нас как-то догнать. Я не знаю, как они нас не догнали, блядь, мы же мелкие были. Но мы, блядь, Со побежали знаком. по дворам. Вы бы еще... И там, получается, был такой, типа, двери, она такая, типа, лесенка, но она закрытая, как бы. Мы такие, хоп-хоп-хоп, и, короче, перелез. И съебались от них. Тебе написали. Чё? Это тебе, да, написали? Так, что еще было прикольного в жизни? Я вообще хочу твою биографию, а не твою жизнь. Ну, это биография, ебать. Ну, почти. Что происходило в моей жизни? Сейчас вспомним, как жестко. Скажи, когда ты родился, как ты родился? Как ты Бля, я вырос? это не помню, нахуй. Ну, никто, по-моему, не помнит. Помню. Да. Так, что делать? Ща, подожди. Сейчас я у тебя Вспомню спрошу. что-нибудь. Сейчас у меня тут в телефоне просто вопросы заготовлены, подожди. Да хуйня твои вопросы вспоминаю. Блядь, я помню, что-то мы доебались до бомжей. Не помню, зачем мы до них доебались, я бы сейчас такое не сделал ни разу. Но мы, короче, доебались до них, сначала орали пидорасы, какую-то хуйню всякую. Потом начали кидаться камнями, они бухие, не знаю, ну не в хлам, но, блядь, бухие были. И, короче, за один бомж такой самый борзый, такой, бля, с таким ебальником. Короче, за нами вжух, мы такие, они вжух, и мы съебались, короче. Но это не так же страшно было. Так, давай, вот первый вопрос. Какой у тебя был переломный момент в жизни? Бля, он был недавно, Дора умерла. Ну как недавно? Ну да, недавно. И что-то А, после... нет, когда у меня умер дядя. И что-то после этого Да. изменилось, кроме того, как его не стало? Да. Тебе стали меньше денег давать? Ну ладно. Не важно, что изменилось, похуй. Так. Я этого не скажу. Это мое личное мнение. Ты ломал себе хоть что-нибудь, когда-нибудь? Где-нибудь? Руку. Где, как, зачем? Ты куда-то ушел? Что ты выпьешься? Пиво! Вот пиво, да. А? Вот сильно мне голова не соображает. Ту-бу-дю-ту-бу-дю. Ты завтра с магазина принеси. Ой, с киоска. Про руку что-то. Я руку сломал. Угу. Ты был на классику? Да, ты был на классику города, где в догонялки играли. Где? А? А, на пластиковой горке. Да, где рядом кинотеатр, короче. Мы там еще в футбол играли. Да, я помню. Вот там получается. Есть там красная труба. Во сколько лет я руку сломал? Мама, во сколько лет я руку сломал? Ты еще в школу не ходил. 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 Да. В начальный класс. Во втором, наверное, классе, я не помню. Ну, это же. Вот, получается, я залез на эту красную трубу, я мелкий был, вот, второй класс. И получается, я, короче, падаю и прям на руку, короче, ломаю.
Класс.